С ветром в голове весел, бесшабашен, в ясный летний день топал вовсю прыть. Юный шалопай по деревне нашей шел он в рощу бабочек ловить. Золушку в окне увидла в запряжей, крикнул ей: «Бросай свои нитки вить! Поведу тебя в роще за овражек, будем вместе бабочек ловить». Ловко ускользнув от домашней стражи и успев наряд в торопях сменить, Золушка за ним понеслась во вражек, чтобы вместе бабочек ловить. Где же было знать им, что в роще каждый прячется, а муж скорый деловит? С луком и стрелой он им сам подскажет, как им лучше бабочек ловить. Осмелел ловец, она в крик: «Сейчас же прекрати мою юбку теребить! Из чего ты взял, что в моем корсаже бабочек мы сможем наловить?» А она вся в огне, обострел туда же, стал губами губки ее ловить. Нежный этот спор вскоре был улажен, стали вместе бабочек ловить. Шли домой, она смущена, он важен, продолжал вулкан в их сердцах бурлить. Поклялись еще много раз и даже вечно вместе бабочек ловить. И пока грозой не обезображен, жизни небосвод и пока любить. Хватит у них сил там, где сумрак влажен, не придется бабочек ловить. Бабочек им не ловить. Кира Захарова, Антон Безеев.